Парни, для вас видео. Если вы ничего не понимаете в миллиметрах, объясняю в миллилитрах. 2 раза по 100, 1 раз по-серьезному 350 и на пасашок по 200. Вот такая красота получается. Ну а если вы в миллилитрах ничего не понимаете, тогда доверим вам вот такое. В общем, звоните, пишите. Все мы тут делаем. Договоримся. Батюшка старовер? Да нет, мне 2 по 100 и в одну посуду. В одну посудину не положено по инструкции. К полумерам не привык.